Как много было за весь год, как много и горести, и радости, всего по чуть-чуть. Но Новый год придет, придет, и скоро тревожиться не надо нам ничуть. Возьмем бокалы в руки мы и встретим желанный, долгожданный Новый год. И лучшее, и главное отметим всех с Новым годом, пусть нам повезет. Им свет в окне, новогоднюю сказку я подарю. Сара Грачик, спасибо за искреннее исполнение и новогоднее настроение. Когда слушал твою песню, то подумал, как было бы круто, чтобы все люди на планете испытывали как можно больше радости и как можно меньше горевали. И все участники проекта «Созидательное общество» в 180 странах мира, мы на 100% уверены, что это возможно достичь в «Созидательном обществе». Что бы вы пожелали искреннего всем людям на нашей планете, всем нашим зрителям? Пускай в новом году каждому дому принесет тепло, счастье и благополучие. Пускай каждый дом почувствует успех нового года. Я хочу пожелать всем нам, всему нашему созидательному обществу, ценить каждый день, чтобы все были счастливы, каждый по-своему, как он это видит, и всех с наступающим новым годом.